что мы с вами живем в последнее время. Чтобы Иисус пришел. Ну, как вы думаете, в последнее время или нет? Я всегда думал, ну, еще, может быть, 100 лет будет, или 50 лет будет, или... Ну, этот вопрос вообще не стоит, я всегда думал. Но когда я стал сейчас наблюдать за людьми, как себя ведут, мне стало страшно. Ну, даже эти все пастора, которые что-то пишут и подписывают, когда я читаю это, я понял, что все. Даже избранные, если не быть осторожны, даже избранные будут соблазняться. И я понял, что это уже происходит. Я считал это раньше, что в последнее время даже избранные отпадут. Я думал, что же должно произойти, чтобы избранные тоже это? Ну, что же должно... Представьте себе, я проповедник, и я думал, неужели мы доживем до этого? Я думал, это, наверное, может быть, антихрист придет, может быть, он заставит людей. Оказывается, нет, не надо антихриста. Всего лишь соблазн. Почему Иисус сказал, блажен, кто не соблазнится обо мне? Блажен. Оказывается, не соблазняться, это вообще огромное блаженство. Представляете? Оказывается, не соблазняться, оказывается, это уже благословение. Я вам скажу, вы, которые здесь еще сидите, это надо так умолять Бога. Это надо так благодарить Бога. Не соблазняться, оказывается, это благословение. Представляете? Блажен, кто не соблазнится. Видите, это 7-й пункт, который мы считали. 7-й пункт. Эти местописания, так и написано. По причине умножения беззакония во многих охладеет что? Вот в этом письме этого человека он говорил, что он соблазнял людей. Своей ложью, неправдой и так далее. И эти люди, он говорит, они вообще никуда уже не ходят. В последнее время у многих охладеет. Вы можете, вы присутствующие здесь, можете это сказать, можете замечать вокруг себя, что уже нету той страсти по Богу, уже чего-то не хватает, что охлаждение любви Богу это есть или нет. Вы это наблюдаете. Может быть, даже у себя лично, или вокруг себя. Когда мы организуем эти лидерские школы, да, я раньше помню, как люди бежали на лидерские школы. И я вижу, как сейчас реагирую, я понял. Все, мы попали в последнее время. Все, движение пошло. Страшное случилось. И поэтому я сейчас стал требовать. И я сейчас будет духовный совет у нас. Я так и выставлю перед всем пасторам. То не будет в обязательном порядке. Я не буду больше либеральничать больше. То не будет в обязательном порядке делать все, что мы просим. Уединение, лидерские школы, что еще мы там, ретриты. Кто не будет делать эти все вещи? Потому что эти вещи, которые тебя строят, которые не дают расслабляться, не гонит тебя, загоняет тебя, чтобы ты не охлаждался. Потому что если не будет таких рамки, если не будет таких рамки, которые тебя заставляют быть в строю, ничем не удержишь. И когда я вижу людей в нашей церкви, которые ты даже помогаешь им, подгоняешь их, они упираются, это вообще уже бесполезно. Если вам еще так повезло, что вас прогоняют, подгоняют, вас подгоняют,
Вы еще упираетесь? Надо наоборот свечку ставить тем, который вас прогоняет. Свечку. Надо идти в православный и купить там свечку у себя оставить. Что слава тебе, Господи, что кто-то еще, кому-то еще до меня. Еще меня прогоняют. Не дают мне умереть и расслабиться, и охладеть мою любовь. Иисус же Он сказал, либо будь горящ, либо холоден. Холоден, это уже значит, ты уже в аду горишь. А теплый, вот многие остались теплыми. Я вообще вас не хочу видеть, Бог говорит. Я вообще вас не хочу видеть, если вы теплые. Вам, говорящим сегодня на иных языках. Один только вариант у нас. Будь горящ или холоден. А то я вас прогону с моего присутствия и выплюну своего уста. Бог выплюнет нас с уста своих, только если мы станем теплыми. Поэтому я и вам не дам быть теплыми. Вы попались, пока вы здесь остались. Все, у вас проблемы. Если вы здесь остались, вы называете меня пастором, буду прогонять вас. Я не буду пастором человека, который попадет в ад. Как я буду смотреть на Иисуса? Я скажу, что он мой член и попал в ад. Куда я себя должен деть? Не дам вам стать холодным в этой церкви. Поэтому идите куда угодно, но здесь холодным не станете. Сейчас уже модно уходить из церкви, поэтому за вас никто не будет плакать. Мы к этому делу уже привыкли, поэтому уходите побыстрее. Или если вы хотите остаться, вы должны быть готовы жить, быть живым. Это значит ходить в уединение, это значит записаться на ретриты, это значит идти на лидерские, это значит писать экзамены. Только если пожалее, или возраст, или здоровье не позволяет. И все. Всем остальным в обязательном порядке. Все. Теперь попробуйте выкрутиться. Только один способ выкрутиться. Уйти и все.